ебать-то. Бах, блядь. Нихуя, блядь. Или тоже бронируется в евро, вот это, через это депо. Чаще всего. Блядь. Каток в ВДНХ открылся. 15 тысяч человек в очереди стояло. Все живы? Да. Это что ж такое-то? Трещи бы там виноват. Автоцентр «Сармат» объявляет полную свободу выбора. Вы сами решаете, по какой цене купить свой новый автомобиль Kia. Автоцентр «Сармат». Территория свободы выбора цен. Богдана Хмельницкого 6 22 22 246 22 22. Открылся новый офис на